привет! И сегодня я был на природе и поймал вот такую вот ящерицу. И червяка не бросили. Я бросил, чтобы не скучала она. Похоже на змею. Оставь ты уже. Хорошо. Она ж убежит. Значит, убежит. Ну ладно. Все равно ее потом отпускать. Тук-тук. Кто там? А червяк вообще не убежит. Он тут будет. Хорошо, что ящерица это не дикое животное. Его можно дома держать. Только мух прикупить. Интересно, она муравьями питается? Так. Сейчас муравья какого-нибудь поймаем. Круто, ящериц тут много, а муравьев нету. Ну что там? Червяк там дергается. Ладно, все, заканчиваем. Ну, выпускай. Переворачивай баночку, выпускай. Ну хорошо, сейчас. Подожди. Прямо здесь выпускай. Пока. Ух ты, куда она убежала? А, вот он.